Кто сказал, что грешить не стыдно? Всякий грех окрашен стыдом, даже если его не видно и не знает о нем никто. Ты грешил вчера и сегодня, и греха своего не стыдясь. Шел ты против воли Господней, и тобой управлял мира князь. Враг тебе говорил, не страшно, кто узнает, что ты грешил. И душа соглашалась отважно, ко греху ты снова спешил. Совершал враг работу свою, ты был в цепких его руках. Но порой шептал тебе кто-то, то, что сделал ты стыд и страх. Приходили бессонные ночи, принося сердцу муку и боль. Помнил ты то, что помнить не хочешь, и всплывали грехи пред тобой. Память четко грехи хранила, для чего-то их берегла. Несмываемые чернила записали так много зла. Отвратительное наследство, так стыдилась твоя душа. От грехов никуда не деться, невозможно от них сбежать. Закопать их или в море бросить не получится все равно. День за днем сердце тяжесть носит, а тебе только нужно одно. Место есть для грехов такое, где оставить их можешь ты. Есть один, кто своей рукою от грехов тебя может спасти. Он за каждый твой грех совершенный ко кресту был гвоздями прибит. Он висел на кресте пригвожденный, чтобы грех мог быть Богом забыт. Ты не знаешь о Божьем Сыне, три креста на Голгофе и кровь. Тот, который посередине, это вместо твоих грехов. Кто сказал, что грешить не страшно? Посмотри, как ужасен грех. Капли крови, кричит он, каждой, там, где он принял смерть за всех. Все, чего ты стыдишься ныне, на кресте подними свой взор. Тот, который посередине, на себя принял весь позор. Видишь, вот Иисус, Сын Божий, в этот лик прекрасный смотрись. От грехов Он спасти тебя может, только ты у креста склонись.